Всем привет! Все побаловать своих птичек. Сейчас пойдем посмотрим, с какой у них температура. Ой, вообще, ужас, что творится. Зима. Не календарная, но зима. Ну как вы тут, девчонки? О, тепло у вас. Ну, как вы? Все, снежок лег на теплицу. Отопление работает. Но сегодня обещают 0, наверное, сегодня выключу. Вот этот калорифер, ну, лампочку, инфракрасный обогреватель. А включу, может, эту инфракрасную лампочку. Покушали? Капусту не хотите, да? Что у нас тут на градуснике? Градусник внизу лежит. Что-то там -1. Ну, вода начинает прихватывать воду. Знаете, вам чуть-чуть батончик, а то я пойду на работу и приеду поздно. Чуть размочила им так. Полакомиться много не даю. Не надо им много. Чуть тут зернышки ставим. Зерно кушали, водичку пили. Тыкву сегодня не терла, целиком кинула. Так я пока пришла, сходила за теркой, они ее сгрызли. Да, девчушки? Что ты лапку поджал? Холодно? Нормально, тепло. Все хорошо. Крылышко отрастает? Красотка. Ой, отрастает крылышко. Да? Теперь надо к цыпляткам сходить. Не знаю, как мы тут будем в этой теплице. Не знаю. Будем решать проблемы по мере их поступления. Правда? Девчули? Муж приедет с рейса, надо будет думать про самца, скорее всего. Так, пойдем. Ой, метет как метет. Метет, классно метет. Заела машина. Тут как дела? А вы все здесь возле входа. Вот соберутся ж возле входа и сидят тут, и сидят. Ну что вы тут сидите возле входа? Ну, да, я вам принесла вкусняшку. Да. Угу. Травы мешок принесла, травку кушают хорошо сушеную. Вон все почти выгрызли, остались только палки, да? Куда полезли? Куда полезли? Подождите, подождите. Так, Чернышка, мне нужно, чтобы ты покушала. На. Чернышка, кушай. Слабенько кушает. Вот эта курочка. Волнуюсь я за нее. Свет включен. Тут же я вон что им сделала. Сейчас покажу снаружи. Чуть утеплила. Блин, -10 было. И я так напугалась что-то. И давай тут утеплять все это дело. Курятник-то нам еще рано. Чернышка, давай кушай. Слабенько так ест. Силочки любит. Я, короче, думала, как утеплить теплицу. Вот. Пенофол. У нас рулон был. Пенофол. Покрыла все. 2 листа только успела накинуть. Здесь вот этот самый шпагат. Здесь реечками на саморезы прибила. И значительно теплее у них стало. Значительнее. Все классно. А тут еще сегодня вставила этот утеплитель. Но здесь он не сильно плотно прилегал, вот эти вот шпагат. И я его натянула, приткнула, так сказать, прижала этим самым утеплителем. Чтоб еще лучше было. Вот мне еще надо еще 2 листа. Там тоже досками прибила внизу. Саморезами все прибила. Прикрутила. И на шпагате он держится. Его никуда. Он вообще мертво лежит. Прикольно. А от него тепло. Тут еще дырочки паклей заткнула. Вот эти вот. Ну вот мне надо еще завтра, послезавтра. Завтра работаю. Послезавтра надо еще лист положить сюда. И все. И будет им еще теплее.
Но зато у них теперь темнее. Приходится включать лампочку. Ну, а те курочки в большом курятнике у них получше. Не хочу сейчас туда ходить, они несутся сейчас. Так что вот такая вот у нас зима. Зима зимняя. Как только снег начал вот порошить, все стало сразу теплее. Было минус 11, минус 10. А сейчас уже градуса минус 4 примерно. Но ветер. У нас тут сильные ветра. На горке. Вон у нас весь город виден. Ну сейчас он не виден. Так что вот такие вот дела у нас. Все, всем пока.